Леша. Всем привет! Прошло-то всего пару дней, и опять в дорогу. Как говорится, странный стук зовет в дорогу. То ли сердце, то ли стук в дверь. Вот теперь только уже всем семейством. Девчонки, помашите ручками. Маша, где ты там? Концерт в Минске отменили, но билет никто не отменял. На поезд в Минск еще сдали билеты, а вот на самолет билеты невозвратные, поэтому вместо Минска полетим мы сначала в Москву, а потом уже в Питер. Я-то в Питере был пару раз, а вот у меня жена Марина не была и мечтает очень давно, да, Марин? Ты что там затихарился? Вот, так что вместо Минска едем в Питер путешествовать. Получится у нас где-то 5 дней путешествия. Вот сегодня мы выехали, 30 число. И какого? 5-го мы вернемся или 6-го уже? 5-го вернемся домой. Так что вот такое у нас очередное путешествие. Только теперь уже всем семейством. Ну а в Москве и в Питере также скооперировались, также едут девчонки с алтайской группы. Те, кто тоже собирался в Минск, но то же самое, история та же самая, билеты невозвратные. И мы теперь все перенаправились в Питер. Ну, с кем-то в Москве встретимся, а с кем-то уже вместе поедем в Питер. Так что вот у нас такая вот незапланированная встреча Дирс в Питере состоится. Так что, если кто-то вдруг из вас в Питере живет, из моих подписчиков, был бы рад увидеться с вами. Будем в Питере 3 дня. Получается, 1, 2, 3 апреля мы будем в Питере. Так что можно придумать какую-нибудь сходку, где-нибудь посидеть, собраться, поужинать. Имейте в виду, что буду в Питере в это время. Ну все, как обычно, пожелайте нам хорошей дороги. Всегда, когда вы желаете, дорога проходит очень хорошо у меня. Очень быстро. Вам спасибо большое за пожелания. Ну, в путь. Путешествие начинается. Пока-пока.